Если твоя машина при запуске издает такие же звуки, то смотри этот ролик до конца. Нам понадобится вот такой вот тальк. В любом косметическом магазине его можно купить. Главное, смотрите, чтобы в составе не было крахмала. Просто обычный тальк. Можно и какой-нибудь другой. Глушим машину, на ремень, который у нас свистит, сыпем. Посыпал немножко талька на ремень. И, конечно, не очень удобно. И немножечко его разгладить. Можно немножко щелкнуть зажиганием или просто завести машину и заглушить. И досыпаем еще немножко талька. Все, тальк мы досыпали. Теперь заводим машину и смотрим. Если понравилось, подписывайся и ставь лайк.